Сегодня наша экспедиция грузится в поселке Арылах Винницкого района, и мы выдвигаемся в сторону Оленька. По пути мы должны заехать в Мирный. Дождь пошел, но сейчас перегружаем лук, картошку, вот полезный груз. Так, команда экспедиции «Удачный оленек». Руководитель экспедиции. Находки Николай Александрович. Дальше Иван Никитич, руководитель первого звена. Громов Александр Серафимович, оператор БПЛА, научный сотрудник. Ильичев Иван Александрович, представитель собственника компании, один из организаторов экспедиции. Харченко Олег Иванович, путешественник, координатор маршрута. Мостовщиков Яков Михайлович, представитель ООО «Вездеходы Бурлак». Громов Сергей Валерьевич, представитель компании ООО «Вездеходы Бурлак». Друзья, мы находимся в поселке Оленек. Наконец наша экспедиция добралась. Вышли мы 8 числа, сегодня 18, а вчера ночью дошли, наконец-то. И удачно дошли, потому что сегодня праздник, День оленекского тугунка. Это большой национальный праздник для этих мест. Настоящие венкийские юрты. Добрались. Оленек — это венкийский поселок. И вот день оленекского тугунка — это национальный оленекийский праздник. Водичкам спасибо. Команды в сборе. Скоро начнется рыбалка. В первом соревновании по ловле тугунка в 2021 году стала команда Афанасия Эверства. В составе команды участвовали Лена Александрова, Данил Александров. Ценным призом стал лодочный мотор Yamaha 40. Во втором соревновании, проведенного в 2022 году, стала команда Евгения Топорова, который стал обладателем резиновой лодки. Ты, священная полновластная матушка-река Муусевекикан, не допусти на нашу землю зловредных и злокозненных. Умножай стаи рыб в своих полноводных реках и озерах. Ты, священная белая олениха Багдама-Орон, не оставляй наши стада с пушистой шерстью, умножь оленят с мягкой шерсткой. Ты, богиня земли Эникан-Бугаду, покровительница всего живого, пусть
на благо будущих детей. Пусть на счастье грядущих поколений живет и процветает наш родной оленек. К вам обращаемся мы, потомки славных хасунов. Просим вас о милости, кланяемся вам низко. Подари нам праздник. Старейшины родов проводят обряд Елловка, мазание сажей от огня очага. Обряд Елловка — приобщение ребенка или взрослого к семейному очагу, родовому огню, знакомства с ним. Олата, хасбилдики деятин олагар чейнейдик, он насыл сорук турорнар, үлелир онығыз керестері кыдамақты тудуоқтақ ден әділдер. Эвенкийский хоровод Делеинча. Будьте здоровы, не болейте, запретное не делайте. Будьте удачливы на рыбалке, будьте счастливы. Ждем оленевского тугунца. Человек должен коснуться ногой вот эту вот импровизированную рыбу, получается. Ногой? Да. О, я хочу попробовать. Как называется игра? Ловля хариуса. Как ощущение? Потянул? Это бедро будет болеть потом Да. неделю, Ну надо было разминаться, но... Ну да, ладно. Сколько там у меня? Четвертый? 4, да, получается? Вы дошли Только до третья часть. третьего уровня. А я его знаю, этого пацана. Да? Он в пожарке работает. Он хорошо с этим справляется, да, наверное? Ну, он, да, спортивный парень. Но видишь, у него одежда, видишь, не спортивная. Ну, он в сторону ушел. Так-то. Да, ты достал, но в стороне оказалось. Вадим зовут меня, я с Оленевского улуса. Вот сегодня здесь на нашей земле идет мероприятие, День Оленевского тугунка. Уже 3-й раз проводится. Я вот сам на лето приехал на каникулы, учусь в Казани. В Казани? О, здорово. В аграрном университете Казанский государственный на экологии и природопользование направления. Ну, чтобы в дальнейшем приехать домой и защищать свою территорию. Вернешься, да, потом Да, после этого? Красавчик, да, вот. молодец. Да. У нас просто много особо охраняемых территорий. У нас богатая территория. Именно Оленевского улуса. У нас самая большая территория. Больше Финляндии мне сказали, кстати. Да, больше Финляндии. да. Как Польша. Как Польша, да, круто. Ну, удачи тебе, надеюсь, ты сделаешь все возможное для республики. Это тугунок уже? О, спасибо большое. Вот так можно, да, прям? Супер, спасибо. В Новосибирском филиале Это ты на повышение квалификации обучаешься? получается. МЧС это, ну, у тебя и спожарные функции, и спасательные тоже, да? Да, спасатель. Я вашу работу очень уважаю. Тут видно, что люди ради идеи, там, не за деньгами идут, так вот спасательскую работу. Это же так приятно, когда ты помощь оказываешь, жизни спасаешь.
в прямом смысле этого слова. Спасибо тебе, удачи. Тебе тоже. Счастливо. Сейчас надо обязательно попробовать. Газовый мастер-класс по-уральски, как кушать любую селедку. По-уральски. Светлая дорожка на траве, это Ленин нам дорожку прозорил, это Сталин нам дорогу проложил. В каком возрасте впервые разрешается стричь ребенку волосики? В год, в месяц и в 3 года. Год. Месяц. Правильно, месяц. Очень вкусная кухня. Здесь вот печеный шны. Как тортик, рыба, мясо, тугунок. А это что, кстати? Можно есть? Биль? Да, ешь. Что такое биль? Что такое биль? Тамень. Таминь? Я таминь еще, по-моему, не пробовал. Так, чтобы с кишечками вытащить. Вот, тут икра. Оп. Правильно? Да, и хвостик оставляешь. Деликатес еще. Это еще крупненький. Мы грибы вчера насобирали, правда, не знаем, хорошие они. Есть в России картины из рыбы. Сделаны. Испытано на себе. Распогодилось здорово. Ты специально это сделал? Вот его сейчас заносило слегка, да? Так он нет, его не заносило, он едет по земле. Но выровнять его, вот ты едешь, оно ровное получается. Перед Но тем, надо как открывать 2 крана. Да. Второй балласт, право-лево. Так вот водитель, ну за 35, 45 поднимешь, может там меньше. На свободное время катаемся по поселку. Вот подъехали к столбам. Оленёкские столбы. Протяженность вроде небольшая, как я смотрю, вот они вдоль поселка идут. Вот сверху поселок. Говорят, что ты с Алёшкой несчастлива, несчастлива. Испытано на себе. О, вот это улов. Красота. Да, очень красиво. Супер. Вот наши рыбаки, да? Хорошие рыбалки. Да, но тяжелый труд у вас.
Остановка, пожалуйста, командалар в полном составе келягет. Асын награждение болар. Это культурный центр келягет. Раз, два, сидим от собрания. Ура! Испытано на себе. Наконец я добрался пешком до этого памятника. Очень здорово сделали. Вот рядом находится этнокультурный центр новый. Вчера мы вам показали часть праздника. После всех вот этих масштабных мероприятий рыбаки команды поехали на рыбалку вечером. И это уже я увидеть не смог. Я на самом деле немножко расстроился. Думал, что можно будет попасть еще увидеть, как этого тугунка добывают. Но они уезжают там по реке, дальше от поселка. Там рыбачат несколько часов и вернулись все ночью, уже часа в 2, нам сказали, примерно возвращение. Там сегодня подсчет и так далее, там выявление победителей. Но мы уже уставшие были, уже отдыхали. Такое вот отличное, красивое современное здание. Ураса. Да, сейчас 23-й год, год педагога и наставника. И на это вот во всех поселках делается акцент, что зимой мы ездили, год труда в республике. И это очень хорошо. И даже год эвенкийского языка. Вот это я не знал. Внутри Урасы можно, смотрите, здесь ритуальный зал. Очень здорово сделано. Вот снаружи мы смотрели, как она выглядит. Обрядовый ритуальный зал. Раньше, когда мы здесь были, тут была супер классная выставка. Я уже забыл, как выставка называлась. Но тут стояли эвенкийские композиции. Уруй! Ай-хал! Уруй! Ай-хал! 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 Сертификат за 3-е место в конкурсе Тугунов 2023. Сумма 100 000 рублей вручается команде «Потуканцы». Северный улов. 2-е место. Лодочный мотор Ямаха 30. Команда «Северный улов» победитель прошлогоднего состязания по ловле рыбы 2022. Капитан команды Айсен Федотов. Камерову Семену Спиридоновичу. Романову Ирене Спиридоновичу. Жманову Афанасию Адиатовичу. Победитель состязания по ловле рыбы 2023. Испытано на себе. Прощание с рекой. Выехали на край поселка. Последнее общее финальное фотографирование. И в путь. Сегодня 20 августа мы завершаем работу в Оленьке. Экспедиция выполнила поставленные задачи. Мы в порядке эксперимента по летней дороге, по зимнику привезли тонну картошки, центнер репчатого лука, для того, чтобы сравнить себестоимость доставки этих грузов и то, что сейчас имеется. Доставка таких продуктов может быть в 2-3 раза ниже, чем те цены, которые в настоящее время имеются в магазинах Оленька.